Чепурина, Ольга Пергольц. Я говорю с тобой под свист снарядов. Я говорю с тобой под свист снарядов. Угрюмо зарем озарена. Говорю с тобой из Ленинграда. Страна моя, печальная страна. Кронштадтский зло, неукротимый ветер в мое лицо закинутое бьет. В бомбоубежище уснули дети. Ночная стража встала у ворот. Над Ленинградом смертная угроза. Бессонные ночи, тяжек дельный бой. Но мы забыли, что такое слезы, что называл страхом и мольбой. Я говорю, нас, граждан Ленинграда, не поколеблет грохот канонад. И если завтра будут бригады, мы не покинем наши бригады. И женщины с бойцами станут рядом, и дети нам патроны поднесут. И над всеми нами расцветут старинные знамена Петрограда. Руками шаг, обугленное сердце, такое обещание даю. Я, горожанка, мать красноармейца, погибшего под стрелком. Мы будем драться, беззаветной силой. Мы одолеем бешеных зверей. Мы победим.